толерацию для лучшего склеивания. А на банке написано, что не обязательно там, ну, клей входит. Написано, что неправильно. Клей Это уже проверено годами, да? годами и Мастерами. в своем опыте. Он лучше сохнет, это в первую очередь, быстрее сохнет. А без воды он сохнет долго очень. И не так качественно склеивает, как с водой. Поэтому вода необходима. Для качества работы. Ты в каждое отверстие загоняешь воду. Каждое отверстие, да, по 3-2,5 кубика.